Арыбаңыздар, урматтуу телекөрүүчүлөр, радио каармандар, Республикалык штабтын пресс борборунда Кыргызстандагы бүгүнкү күнгө болгон эпидемиологиялык абал тууралуу Кыргыз Республикасынын вице-премьер-министри Исмаилова Айда Жекшенбаевна, Кыргыз Республикасынын саламаттыкты сактоо министринин орун басары Каратаев Мадамин Мусаевич, ошондой эле медицина илимдеринин доктору, профессор, Кыргыз Республикасынын саламаттыкты сактоо министрлигинин башкы штаттан тышкаркы пульмонологу Сооронбаев Талантбек Маратбекович маалымат беришет. Брифингди түзүүдөн ЛТР, КТРК, Лото 24, Пирамида, 5-канал телеканалдарынан, облустук медиа борборлордон, Кабар Кыргыз улуттук маалымат агенттигинен, ошондой эле ЛФМ, Биринчи радио, Кыргыз радиосу радиолорунан, ЛТРдин YouTube каналынан жана Facebooктан Кыргыз өкмөтү, Социальное правительство, МТРК ЛТР жана Биринчи радионун баракчаларынан көрүп уга аласыздар. Анда эмесе Айда Жекшенбаевна, сөз сизде. Саламатсыздарбы, кыргызстандыктар. 2020 жылдын 17 июлунда өкмөт COVID-19 жана пневмония боюнча статистиканы бириктирүүгө өттү. Коронавирустук инфекциянын белгилерин дарылоо боюнча бирдиктүү мамиле иштеп чыгууда Саламаттык сактоо министрлиги буйрук чыгарып, ага ылайык лабораториялык жактан тастыкталбаган, бирок клиникалык вирустук этиологиялык белгилери бар ооруканадан тышкаркы пневмония U07 чекит 2 кодуна тийиштүү натыйжада статистикалык жактан ооруканадан тышкаркы пневмония COVID-19 бир көрүнүшү катары саналат. Көптөгөн өлкөлөрдө ооруканадан тышкаркы пневмония COVID-19 боюнча жалпы статистикага киргизилбейт. Бирок биз бириктирүүдөн соң ковидтен каза болгондордун саны жогорулагандыгына карабастан статистиканы бириктирүү чечимин кабыл алдык. Бул маселе ар кыл эксперттер менен ар кандай деңгээлде бир нече ирет, ошондой эле дүйнөлүк саламаттык сактоо уюмунун кызматкерлери менен талкууланган. Натыйжада биз төмөнкү себептер боюнча статистиканы бириктирүү керек деген натыйжага келдик. Биринчиден, бул оорунун чыныгы масштабтарын көрүүгө мүмкүндүк берет. Экинчиден, ошондой эле эпидемиологиялык абалдын мындан аркы өнүгүү моделин туура болжолдоого көмөк берет. Үчүнчүдөн, эпидемияга каршы күрөштүн туура стратегиялык багытын иштеп чыгып, мукташтыктарды туура пландаштырууга жардам берет. Саламаттык сактоо министрлиги 2020 жылдын март айынан баштап пневмония оорусун эсепке алып келе жатат. Жана буга байланыштуу оорулардын жалпы саны жогорулашы мүмкүн. Эпидемия жашообузду ооруга чейинки жана оорудан кийинки деп бөлүп койду. Анан мына жана биз учурдагы эпидемия шартындагы жашоо ыңгайлашуубуз керек. Ошого байланыштуу дагы бир ирет мына Кыргызстандын элине кайрылып кетким келет. Сиздер төмөнкү жөнөкөй талаптарды сактоону өтүнөм. Биринчиден, бул физикалык обочолонуучу сактай алууга мүмкүнчүлүк болгон жерлерде маска кийиңиздер. Экинчиден, үзгүлтүксүз түрдө колду самындап жууп туруңуздар. Антисептиктерди колдонуңуз. Үчүнчүдөн, оорунун алгачкы симптомдору пайда болгон обочолонуп, ден табынан көңүл буруп, ден соолукту көзөмөлгө алыңыз. Үйдөн чыкпаңыз. Бирок дем алуу упражнения, дем алуу гимнастиканы аткарып жүрүңүз үйлөрүңүздө. Төртүнчү, дары-дармек каражаттарын дарыгердин кеңеши жок пайдаланбаңыз. Социалдык активдүүлүктү азайтыңыз. Аталган жөнөкөй принциптерди аткарып, сабырдуулук жана чыдамдуулукту кармануу менен эпидемияны жеңип чыгуубузга ишенем. Рахмат. Рахмат, Айда Жекшенбаевна, мүмкүн болсо расмий тилде маалымат алсак. Дорогие кыргызстанцы, 17 июля 2020 года правительство перешло на объединенную статистику по COVID-19.
и внебольничной пневмонии. Для единого подхода по лечению проявлений коронавирусной инфекции Министерство здравоохранения издало приказ, согласно которому внебольничная пневмония без лабораторного проявления, но с клиническими проявлениями вирусной этиологии относится к коду U07.2. Таким образом, статистически случаи внебольничной пневмонии считаются проявлениями COVID-19. Во многих странах случаи внебольничной пневмонии не включают в общую статистику по COVID-19. Но мы приняли решение объединить статистику, несмотря на то, что печальные цифры по количеству умерших от COVID-19 вследствие объединения статистики увеличились. Этот вопрос обсуждался с экспертами и специалистами на разных уровнях. Также это обсуждалось с представителями Всемирной организации здравоохранения. В итоге мы пришли к выводу, что статистику надо объединять по нескольким причинам. Первое. Это отражает истинный масштаб заболеваемости. Второе. Позволяет объективно прогнозировать дальнейшую модель развития эпидемиологической ситуации. Также это содействует разработке верной стратегии борьбы с эпидемией и адекватному планированию потребностей. Министерство здравоохранения регистрирует все случаи пневмонии с марта 2020 года, и общее количество случаев возрастет в связи с изменением статистики, в связи с объединением COVID и внебольничной пневмонии. Эпидемия разделила нашу жизнь на до и после, и мы должны адаптироваться к жизни в условиях происходящей эпидемии. В связи с этим я еще раз хочу обратиться к вам, дорогие наши граждане. Прошу вас соблюдать элементарные принципы, строго носите маски в общественных местах, регулярно мойте руки с мылом и используйте антисептики. При первых проявлениях недомогания самоизолируйтесь и следите за температурой тела, общим состоянием и не выходите из дома, но старайтесь делать дыхательную гимнастику. Не используйте лекарственные препараты без консультации с врачом. Я верю, что мы преодолеем эпидемию, если все вместе будем ответственны и бдительны. Спасибо большое. Спасибо. Мадамис Мусаевич. Саламатсыздарбы, урматтуу кыргызстандыктар, урматтуу мекендештер. Мына акыркы убакта көбүнчө терс маалыматтар тарап, ушул боюнча көп элдерде арасында паника болуп атат. Ошондуктан уруксат берсеңиздер, бул жерде биз слайдта даярдаганбыз, слайдты көрсөтүп туруп, кээ бир маалыматтарды тактап коюуга. Биринчиден, мына Айда Жекшенбаева айтып кетти, бул расмий түрдө COVID-19 жана COVID-19 эмес клиникалык эпидемиология боюнча пневмония болгон, биз айтып атабыз ооруканадан тышкы пневмониянын статистикасын бириктирүү боюнча. Мен бул боюнча мына аныктаманы айтып кетейин. Эгер уруксат болсо, бул жерде расмий түрдө экен, расмий түрдө айтып туруп, анан кийин комментарийларды берсек. Вот COVID лабораторно подтвержденный, то, что мы говорим. Это коронавирусная инфекция, вызванная новым коронавирусом SARS-CoV-2, результат ПЦР положительный, независимо от наличия симптомов. Когда мы говорим COVID-19 подтвержденный клинико-эпидемиологически, это наличие клинической картины COVID и эпидемиологическая связь, которой результат ПЦР отрицательный, связана именно, показывает, что клиническая картина COVID-19 имеется. Нас больше волнует количество смертей от пневмонии. Вот вы видите, за полугодие для сравнения 16 год, 17, 18, 19, текущий год. В среднем за последние 5 лет умерли, если взять, 305 человек от пневмонии. До этого, вы знаете, до 2020 года мы COVID не знали и не регистрировали. И последний год, если в 2019 году за 6 месяцев умерло 318,
а мы включили 2020 год за 7 месяцев, мы имеем 446 случаев. Да, цифры, значит, другие. Я хочу сказать, здесь мы включили 7 месяц, июль, рост идет. Но я хотел бы здесь заострить внимание на что. Именно вот когда мы говорим, что смертные случаи резко выросли, здесь профессор Сооронбаев причина, и это будет говорить, мы здесь должны учитывать, не все связано, значит, ковидом. Здесь есть свои моменты, условия. Вот если мы будем говорить количество случаев в абсолютных цифрах и кумулятивно, после, когда мы добавляем, действительно идет рост. Но здесь не надо опасаться, что количество рост случаев COVID. Но я хотел бы сказать последний момент. Вот если мы имеем на сегодняшний день, на 8 часов 20 июля подтвержденный лабораторно COVID по республике 296 случаев, а клиника эпидемиологическая за последние сутки 315 случаев. И за сутки, если мы добавляем, значит 611 случаев. Это говорит о том, что, значит, контроль идет эпидемиологической ситуации, идет немножко, значит, снижение. Я не буду говорить, что полностью идет снижение, но здесь значит, ситуация под контролем, идет снижение количества зарегистрированных случаев, значит, и как подтвержденных лабораторно, и неподтвержденных. Вопрос по случаям смерти. Вот здесь, если мы последний, вот на сегодняшнее число, мы, если имеем всего 191 случаев смерти лабораторно подтвержденные, последние сутки только 2 случая. Один город Бишкек, один город Ош. А лабораторно неподтвержденный, то есть имеем то, что клинический эпидемиологический, если мы всего имеем 846, а последние сутки составило 32. Вы знаете предыдущие дни, когда шло резкий рост количества смертей. И когда мы говорили, значит, ситуация не под контролем, все идет, значит, смертных случаев очень много, но подробности мы чуть попозже остановимся. И всего за сутки составило, значит, 34 случая за сутки, а общая цифра составила 1037. Что касается количества неподтвержденных лабораторий, то есть клинические, только мы имеем, значит, случаи 5457 из тех, кто уже, значит, лабораторно не подтвержденный, сегодняшний день выздоровели. А лабораторно подтвержденных 7485 выздоровели. Всего получается 12942 сегодняшний день, значит, выздоровели, вылечились. А сегодняшний день на лечении находится 13201. То есть это идет в плане того, чтобы мы сегодняшний день больше в какой-то мере речь идет и о выздоравливающих. Как ковид положительный, так и неположительный ковид. Но количество случаев, когда мы говорим в последнее время по регионам, здесь возникает вопрос. Я уже сказал, я сейчас буду говорить по койкам, которые нуждаются в сегодняшний день. По койкам мы, значит, из стационара последние сутки выписали 167 человек. Поступило, значит, 127. То есть мы сегодняшний день при наличии 748 мест свободных, значит, стационарах, вообще это по городу Бишкек, мы сегодняшний день имеем отрицательное сальдо поступления и выписки. Но есть вопросы по госпитализации. Хотелось бы сказать еще один случай, когда, значит, прессе говорят, что в Кыргызстане самая высокая смертность по COVID. Я хотел бы привести пример. Например, в Литве смертность от COVID-19 лабораторно подтвержденных составляет 4,2%. В Армении 1,8%. Латвии 2,6%. В Кыргызстане 1,4%. Если мы возьмем
тех, кто имеет полностью и лабораторно подтвержденный, и клинический, тогда, если мы будем полностью считать, и тогда у нас процент будет 0,69. То есть мы сегодняшний день, это нельзя говорить, что смертность резко выросла от пневмонии, от ковида, значит, контроль вышел, и эпидемиологическая ситуация вышла из контроля. Мы это, значит, тут надо правильно говорить. Министерство здравоохранения прозрачно ведет в плане того, чтобы, значит, информацию, и просим, чтобы правильно интерпретировали эти данные, только не в негативном случае. Я хотел бы последнее. То, что много людей, которые находятся в реанимации, у них состояние улучшилось, но они переводятся в обычную палату. Здесь вот то, что мы сегодняшний день говорим, те, которые 13 201 находятся, значит, в стационарных условиях, не все нуждаются уже в реанимационной помощи, и многие, значит, из состояния из реанимационного отделения переводятся в обычную палату. То есть идет положительная динамика. Мүмкүн болсо кыргызча статистикалык. Эме, урматтуу мекендештер, бул жерде эки сөздү мамлекеттик тилде айтып коеюн. Бүгүнкү күндө мына ооруканада жаткандар менен айыгып чыккандардын айырмасы боюнча өтө көп сөз, анан кийин өлүмдүн көрсөткүчү боюнча. Кудайга шүгүр, акыркы күндөрү биз өлүмдүн көрсөткүчү тенденциясы жакшы жакка бурулуп атат. Мына мен азыр расмий тилде айттым, дагы мамлекеттик тилде айтып коеюн. Мына өлүмдүн көрсөткүчү акыркы суткада, эгерде ковид тастыкталгандан эки эле адам, бирөө Бишкек шаарынан, бирөө Ош шаарынан, а эпидемиологиялык жактан бар, биз айтып атабыз внебольничный пневмония деп. Бирок лабораторно тастыкталбагандардын ичинен бүгүнкү күндө 32 адам ошол өлүмгө дуушар болду. Бул негизинен Бишкек шаарында 19, 2 Чүй областында, 4 Ош областында, 3 Нарын областында, 4 Жалал Абад областында. Бардыгы болуп, акыркы сутканын ичинде 34 адам. Анан 1037 бул ошо башталгандан бери. Бул жерде дагы бир нерсени айтып коюш керек. Мына 13201 адам бүгүнкү күндө стационарда дарыланып атат. 12942 адам айыгып сакайып чыкты. Мына 1003 адам, бул жерде 13201 адамдын ичинен реанимациядан жандандыруу бөлүмүнөн жөнөкөй палатага которулуп жакшы болгондор да бар. Ошондуктан биз айтып атабыз, тенденция бул жерде биз контролдо кармап атабыз, тенденция ушундай чалдыккан адамдарды сакайып кетүүсүнө негиз бар деп. Рахмат. Анда эмесе Талантбек Маратбекович, сөз сизде. Здравствуйте, уважаемые кыргызстанцы. Я как врач-клиницист хотел бы сделать некоторые комментарии, дополнения и внести тоже ясность, повторить некоторые очень важные вопросы, о которых мы говорили ранее неоднократно. Прежде всего, я хотел бы к тому, что уже было отмечено Аидой Джекшимбаевной, дополнить и сказать, что вот мы клиницисты, мы врачи, все случаи коронавирусной, все случаи пневмонии, которые вот имелись с самого начала эпидемии, мы их рассматривали как пневмонии, связанные с коронавирусной инфекцией. То есть это очень важный момент. То есть у нас не было двойных стандартов, у нас не было разных подходов диагностики и лечения коронавирусной инфекции и внебольничной пневмонии. Ну и вот, как я уже сказал, вот в третьей версии клинического руководства, утвержденной Министерством здравоохранения, там все подходы к диагностике и лечению внебольничной пневмонии, они детально изложены, и все наши врачи были обучены этому. То есть я хотел бы подчеркнуть, что вот до настоящего времени все внебольничные пневмонии, они врачами рассматриваются как пневмонии, вызванные коронавирусной инфекцией, и есть четкие рекомендации, как эти пневмонии лечить. Именно как пневмонии, вызванные коронавирусной инфекцией. То есть я думаю, что это очень такой важный момент, и до настоящего времени все наши пациенты с пневмониями, они получают лечение именно как
пациенты, у которых эта пневмония связана напрямую с коронавирусной инфекцией. Почему мы, хотел бы пояснить, почему мы называем внебольничной пневмонией? Потому что вот есть такие международные стандарты, есть международные такие вот классификационные подходы. То есть вот все пневмонии, которые развиваются в домашних условиях, вне дома, вне больницы, они называются внебольничными пневмониями. Но причины у них бывают разные. В настоящее время, вот в период пандемии, причинами этих внебольничных пневмоний является коронавирусная инфекция. И поэтому вот такой вот термин сейчас у нас используется как внебольничная пневмония, но это не означает, что мы рассматриваем внебольничную пневмонию отдельно от коронавирусной инфекции. Это одна в общем-то, проблема, и существует такая четкая взаимосвязь. Теперь я хотел бы несколько слов сказать о самом коронавирусе, SARS-CoV-2. Дело в том, что это новый вирус, это новая болезнь, и нам нужно знать, и нам нужно помнить и говорить тоже о том, что вот коронавирус SARS-CoV-2, вирус, который вызвал эту новую болезнь, COVID-19, это своеобразный вирус, это коварный вирус, это агрессивный вирус, это болезнетворный вирус. Вы знаете, и, к сожалению, трудно его контролировать. Это очень серьезная, это опасная инфекция, которая вызывает не только у отдельных, к сожалению, у отдельных людей, особенно у кого есть риск-факторы, у пожилых людей, у людей с хроническими заболеваниями, у людей с ослабленным иммунитетом вызывает не только тяжелые пневмонии, то есть этот вирус вызывает не только пневмонии, он еще оказывает системные эффекты, то есть вот системные васкулиты. Этот вирус поражает многие клетки, в том числе иммунные клетки, он влияет очень серьезно на иммунитет, он поражает сердце, он поражает почки. Этот вирус поражает печень, головной мозг, то есть вот это единственный вирус среди респираторных вирусов, который, помимо вот его отличительной особенности, является то, что он наряду с пневмонией вызывает еще очень много других очень серьезных таких повреждений многих органов и систем организма. И, к сожалению, это вот такие ситуации бывают, когда организм не выдерживает, настолько агрессивные, как я уже сказал, инфекция, к сожалению, это заканчивается, несмотря на лечебные мероприятия, заканчивается смертью. Это, конечно, трагедия, но вот об этом мы должны знать. И вот когда было массовое заражение после снятия карантина, к сожалению, вот резко увеличилось число больных, в том числе, соответственно, число больных тяжелых, и были определенные проблемы. Поэтому вот мы должны просто знать о том, что перед нами именно серьезная такая инфекция, с которой трудно бороться, но для того, чтобы вот эту ситуацию как-то взять на контроль, я просто хотел бы повториться, но обратить внимание еще на очень два важных таких важных вопроса, два важных очень таких момента. Первое, значит, вот мы все должны знать о том, что источником инфекции коронавирусной является больной человек, и мы должны об этом, наверное, часто повторять. И инфекция коронавирусная, она передается, то есть хозяином этой инфекции является больной человек, и эта инфекция передается от больного человека к здоровому человеку. То есть это очень важный момент, почему многие рекомендации, которые уже многократно повторяются, их очень важно выполнять. И второй момент, о котором мы должны знать, коронавирусная инфекция, она является очень высококонтагиозной, очень заразной инфекцией. Поэтому я хотел бы повториться именно по этой причине, сказать о том, что нужно сделать, чтобы взять под контроль эту ситуацию, чтобы коронавирусная инфекция дальше не распространялась. Обязательно нужно носить маски. Обязательно должно быть социальное дистанцирование, частое мытье рук, обработка дезинфицирующими растворами, не проводить массовые мероприятия, не собираться группами. Во многих странах мира только благодаря этим мероприятиям, казалось бы, таким простым, несложным мероприятиям, удается сдерживать
распространения инфекции, и у них меньше таких тяжелых пациентов, у них многие показатели, как бы вот такие вот, знаете, хорошие показатели, я имею в виду по заболеваемости, по тяжести и так далее. Ну и, конечно, я вот опять, тоже хотел бы повториться, но это очень важно, потому что сказать о том, что нужно обязательно, если человек заболел, вот если у человека появились симптомы, температура, то он должен понимать, что он становится источником инфекции. Вот все, кто сейчас температурит, все, у кого появляются симптомы, это надо их рассматривать как потенциальные больные с коронавирусной инфекцией, потому что гриппа сейчас нет, острых респираторных вирусных инфекций сейчас нет, это не сезон для этих инфекций, и они должны самоизолироваться. Вот тот человек, который заболел, и кто был с ним в контакте, они обязательно должны самоизолироваться и не ходить в больнице, не ходить в поликлинике, а просто дистанционно связаться со своим врачом, получить рекомендации. И врач, я думаю, что объяснит все, что нужно делать, даст правильные рекомендации. Ну и, конечно, много других важных вопросов, которые сейчас решаются. В том числе вот очень важный вопрос – это вопрос реабилитации больных, перенесших тяжелые пневмонии, тяжелые коронавирусную инфекцию, кто тяжело перенес. Вот эти вопросы сейчас тоже разрабатываются совместно с многими экспертами, и в том числе из других университетов, других стран. Вот, и вот вопрос реабилитации, он тоже вот как-то вот сейчас, мы уже начали эти вопросы решать, и мы видим хороший результат. Вот что я хотел бы сказать. Спасибо. Мадем Мусаевич, урматтуу мекендештер, бул жерде мына өлүмдүн боюнча мен кичине анализ берип кетсем, эң негизгиси мына 20% ошол мына последний летальный исходтун ичинен 191 мына биз айтып атабыз адам каза болду деп, биринчи, экинчи суткада 20% болуп атат. Бул дегени кеч кайрылгандардын анан кийин өз убагында ошол медициналык жардамды үлгүрбөй калгандардын себебинен болуп атат да. Анан кийин биздер дагы бир нерсе, бул жерде осложнение менен мына осложнениялар да болуп атат, башка нерсе. Дагы айта турган болсок, бул жерде мына 20-25 жаштагылар 5%ды түзүптүр. 40-49 жаштагылар 8%ды. 50-59 жаштагылар 26%ды. 60-69 жаштагылар 35%ды. 70-дан жогорулар 26%ды. Бул негизинен мен айтып атканым 61% бул риск, айтып атабыз биз, ошол рискте тургандардын арасынан болуп атат да. Бул жерде жалаң эле ковид менен байланыштырган болбойт. Бул жерде башка мына оорулар, ошолор өздөрү негизги оору болуп туруп, анан кийин ошол сопутствующий оорулардын кесепетинен келип чыгып атат деген жыйынтыкты берет да. Эми бул жерде мен расмий тилде айтып коеюн. Уважаемые коллеги, если мы смотреть глубже вот то, что 191 случай количество смерти человек, первые вторые сутки это 20%. Каждый пятый это говорит о том, что они поздно обращаются или, значит, своевременно не получили медицинскую помощь. Это тут тоже не надо исключать. А что касается, значит, по полу возрасту, вот у нас 25-39 лет составило 5%, 40-49 лет 8%, 50-59 лет 26%, 60-69 лет 35%, 70 и выше 26%. То есть 61% составило 60 и выше. Это говорит о том, что у многих есть сопутствующие заболевания. Это просто может быть какой-то фактор, как-то обуславливающий к осложнениям. Поэтому здесь, значит, 61%, то, что мы говорим, зона риска или возрастной, значит, риск. Поэтому мы особо должны обратить на этот возрастную категорию внимание. Поэтому здесь 100% нельзя говорить вот то, что, значит, COVID,
191 человек полностью говорит о том, что от ковида умерли. Здесь есть и другие основные заболевания. Ну, ковид тоже когда дал, ну, как правильно говорить, может быть, оно быстрее там усугубило состояние. И отсюда получается 61%, то, что я говорил, имеет, значит, больше от других заболеваний. Хотелось бы сказать тут такую вещь. Вот Российская Федерация, ученые, они выявили после вскрытия где-то около 25-30% доказали, значит, это смертность не от ковида. Поэтому тут мы должны, здесь вот паника у людей, вот ковид, значит, эльдер кырылып калат, все люди будут погибать и так далее. Правительство ничего не делает, это значит неправильная информация. Правительство, вот Аида Чеченбаевна сказала, Министерство здравоохранения, все делает то, что возможное для того, чтобы, значит, превратить это, значит, под контролем, чтобы усилить эпидемиологические мероприятия, снизить заболеваемость, соответственно, значит, снизить смертность от ковида и внебольничной пневмонии. Спасибо. Мадам Мусаевич, дагы бир тактоочу суроо. Буга чейин саламаттык сактоо министри өпкөн сезгениши менен ооруп жатат деген маалымат чыккан. Азыр учурда анын абалы кандай? Урматтуу мекендештер, саламаттык сактоо министри Сабыржан Токтосунович Абдикеримов азыр мен мүмкүнчүлүктөн пайдаланып айтып кетейин. Кече айтышты эле, мына Абдикеримов менен Үсөнбаев Германияга кетип калыптыр, Германияда дарыланып деп. Ал туура эмес маалымат. Сабыржан Токтосунович менен Нурболот Төлөшович бүгүнкү күндө республикалык клиникалык жугуштуу оорулар ооруканасында жатат. Абалы жакшы эле деп айтам мен, жакшы эле, динамика жакшы эле. Кудай буюрса, жакында алар чыгышат. Эч кандай чет мамлекетке кеткен жок. Аларда оору пайда болгондон кийин госпитализацияга алар республикалык клиникалык инфекциялык ооруканаларга жатышып, ал жерде дарыланышып жатат. Рахмат. Уважаемые телезрители, радиослушатели, на этом мы завершаем брифинг в пресс-центре Республиканского штаба. О текущей эпидемиологической ситуации по Кыргызстану вас проинформировали вице-премьер-министр Кыргызской республики Исмаилова Аида Джекшенбаевна, заместитель министра здравоохранения Каратаев Мадамин Мусаевич, а также доктор медицинских наук, профессор, главный внештатный пульмонолог Министерства здравоохранения Сооронбаев Талантбек Маратбекович. А прямой эфир брифинга вы могли посмотреть и услышать на телеканалах ЛТР, КТРК, Лото-24, Пирамида, 5 канал, через областные медиацентры, Кыргызское национальное информационное агентство Кабар, а также на радиостанциях ЛФМ, Биринчи радио, Кыргыз радиосу, на YouTube-канале ЛТР и в Фейсбуке на страницах Кыргыз өкмөтү, социальное правительство, МТРК ЛТР и Биринчи радио. Спасибо за внимание.